Всем привет, друзья! Что у нас творится, это вообще ветрище, дождь огроменный. Молния сверкает, даже страшно. Посмотрите, что творится. Я пока побежала козочек загонять, я вся вдрызг мокрая была. Да, дома окна были нараспашку открыты, он косой. Все залило. Первый этаж, второй этаж, все залило. Ой, качели упали на орешник. Блин, а я сейчас не смогу пойти. Я уже переоделась. Вся вдрызг мокрая. Вообще, как будто я искупалась прям в одежде. Вот такой отличный дождь. Давно мы его ждали. Сколько мы? 2 недели страдали? 3? Наконец-то мы дождались. Правда, бы вот града бы еще не было, а то во многих град был. Береза, видите, как наклоняется? С ума сойти. Кабачки мои все лежат. Смотрите, все лежат. Картошка лежит, все лежит. Там вот, правда, успела скосить, а впереди я не успела пробежаться газонокосилкой. Там в бочку еще воду набираю. Я люблю дождевую воду. Она чистая, не портится. Я всегда пою животных. Вот. Ну, во-первых, у нашей очень много железа, поэтому. Гром вообще, конечно. Но сейчас хоть пополнится, а то у нас прудка обмельчала вообще прям. Очень сильно вода ушла. За жары все испарилось. Сейчас хоть, слава богу, все наполнится. Главное, чтобы не было града. Вроде бы стихает, да, березочка, вот, видите? Уже не так сильно. Ну ладно, я буду заканчивать тогда эту запись, а то мне очень страшно стоять с телефоном под молнией. Под громом очень страшно. Ну, всем удачи, чтобы ни у кого не было града.